Ми проводимо шевченківське свято, аби не просто вшанувати пам'ять геніального поета, а й відчути його невмируще слово серцем, повірити йому, бо кому ж тоді ще вірити, як на Шевченкові, який життя своє віддав за Україну. І жоден поет світу не зрівняється у силі своєї жертвної любові. Екатерина учится в шестом классе, но несмотря на столь юный возраст, у девочки уже есть любимые украинские писатели. Это Иван Франко, Лася Украинка и Тарас Шевченко. Даже есть картина, которая наиболее запала в душу девочки. Кроме этого, она знает наизусть не одно его стихотворение. Мне очень нравится картина Катерина. Она очень красивая, очень много красок. Видно, что Тарас Шевченко как художник очень Довго працювала над цією картиною. Садок вишневий коло хати, Прущі над вишнями гудуть. плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. затихло все. Тільки дівчата та соловейко на затих. Таких детей, как Екатерина, пришло немало в городскую библиотеку имени Катаева в этот день. Здесь проходит вечер, посвященный памяти Тарасу Григорьевичу Шевченко. Его организовывают каждый год. Библиотекари подготавливают выставку картин и книг. Вспоминают о его жизни и творчестве, цитируют на память стихи. Ни одно поколение знает этого украинского самородка как поэта и художника. В 1840 году выходит книга Кобзарь. Тогда ему было всего 26 лет. Элла Михайловна держит в руках фоксимильное издание первой книги великого Кабзаря. Это ребята точная копия книги, которая была издана. Здесь все, и даже точечки разные, все это копия, как было сделано. В этой книге написано непонятным языком. Дело в том, что в то время еще не было украинского алфавита. Украинский алфавит появился чуть-чуть позже. И вот Тарас Григорьевич Шевченко писал украинские слова русскими буквами, то есть он писал и но ну, как будто бы это по-украински. И в таком виде Кобзарь вышел. Помимо стихов Тарас Шевченко писал и картины маслом, карандашами, тушью. В 1847 году, после окончания художественной школы, он возвращается в Украину и преподает живопись в одном из киевских университетов. Творчество Шевченко знают во многих странах мира. Как рассказала Элла Ильина, в 1960 году Сенат США утвердил постановление об установке памятника Великому Кабзарю. На данный момент их насчитывают уже четыре. В Канаде, Аргентине, Кубе, Румынии. Об этом этом великом украинском писателе знают по всему миру. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.